Стивен заказал масло с Тарантино. О, масло с Тарантино. Привет, что это? Я не знаю. Ты не знаешь? О, молодец, ты я видел мои видео. Это масло из Тарантино. Ага, и вот этим закусим. Вкусно, да? Хорошо, а я не. Не, да? Нет Я знаю you, you don't like Я знаю И хорошо Ой, такой соус какой-то Он красивый, правда? Как бы я взяла его И сюда полила бы Еще есть такой хлебчик и, и думаю, сюда макать его было бы хорошо Вот это вот сюда макнуть Ночная. Mm. Такой вкусный соус глубокий. Добро-добро-добро. Mm. Я заказала себе блюдо за 60 долларов. Самое дорогое что есть. Будьмо. Ой, Ой какое-то крафтовое пиво. Как брашка. Доброе. <свеч> Изнутри. Стивен, кушай, кушай, плиз. Не стесняйся. Гляньте, какая она огромная. Напиську похой Ой, блядь. Бля, то что надо выкинуть отсюда во внутри. На всякий случай у вот а я отозну. Но мне и напоминают, напоминать, честное слово. да. Переводить не буду. Ммм, это хорошо. Так у не жуется, а он все. Я якусь таку фигню витащила. На всякий случай. Я не знаю, може це якісь серце, почки. Ну на всякий случай, може то ще й гімно. Школу відмінили, но у нас традиція ну, в суботу обідати і не ужинати. І ми вирішили не менять эту традицію і поїхати десь, коротше, просто пообідати. без вечері бути. Ну, вирішила сюди. Стіва на потянути. Нормально, только музыка вот громкая. Хорошо, хорошо, ага. Это хорошо, потому что... Я самая лучшая жена, самая лучшая. И он обо мне беспокоится, он говорит. А я беспокоюсь за него, переживаю, что он азила, а он переживает, что я без

Давай, давай, кушай. Да, плиз, давай, Стива, кушай. такой не дешевый, обыкновенный ресторан, но ну, в смысле, не из дешевых. Когда ты в гугле забиваешь, какой-то ресторан хочешь посмотреть, они пишут среднюю цену, ну, на покушать ты можешь там 10-20 долларов, да? Все такие средненькие, да? Ну, только дешевенькие. А этот было написано 30-50. Ну, такой, чуть выше среднего, так скажем. Chicken parmigiano. О, yes. oh, давай, красивая картинка будет. <laughs> right. Perfect for the video. Yeah, Would you like some Parmesan? No, no, thank you. Because he got the gorgonzola cheese already. Yes, yes. So very good. And let me bring a beer for you. Would you like a beer, sir? No, thank you. Good? Only for lady. <laughs> так, вот это блюдо стоит 60 долларов. Я казала, что я со Стивеном буду делиться, но, наверное, не буду. Нахай сам свою выбор Стивен, it looks perfect. Да. Боже, Стивен. Это божественно, это очень вкусно. Было какое мясо. You need to try it. попробовать Чуть-чуть, окей. Просто чтобы не обидеть. Даже у Стивена, но я думаю, это мое не сравнится с его. Вот это я даю Стивену, чтобы мне не писали. Mm -hmm. one... Стивен, это очень це делысыш. Кушай-кушай маленький. It's okay. It's okay for me. Я думаю, що я буду голодненька. Попробую Стивену вот эту курку. Курка по-миджанна. Стивен, you are chicken so вкусно тут готовят. Боже, ресторан под нашим боком. Чего сюда не не знаю. спасибо. Вы у Стивена это. Пасту. я. А я говорю. Дуже доброе мясо. И у Стивена еда очень вкусная. Okay, это называется курица пармезана. А у меня, гляньте, и картошечка жареная, и грибочки, и брокколи, Broccoli. и эти ножки от грибочков тоже отдельно пожарили. Ммм, вкусно. Шампиньон? Да, шампиньон. И Картопля. Картопля, okay. да. Мороз. Ешьте, это очень вкусно. Короче, вот это блюдо Себе оправдало 60 долларов Это радует, что этот ресторан у нас под боком Вот этот соус Он с сыром горгонзола Девочки, он так пахнет Молодцы Тут играет итальянская опера Ну, радио Ведь, кажется, Я так наслаждаюсь, мне так нравится Я говорю, ты что, тебя не раздражает? Кухонница Говорит, нет я Говорю, особенно когда вот так завывают нравится, он говорит, да. Не, ну я могу чуть-чуть, но -чуть под... ну недолго просто. Я знаю, что я такая не одна. Я не стесняюсь этого сказать, потому я знаю, что это не одна. Мне нравится красивая музыка, но не когда завывают, Оно, ну не знаю. Я завываю, это завывает, а как в душе тоже. И на нервы действуют. Ну, девочки, выпили мы эту. Watch this woman drink Сангрия. А, Сангрия. Выпили Сангриюшка спинила. И мне кричат. Не бери пиво, это возьми Сангрию. Мол, она вкусная. Хожу, не могу, го голова болить. Ось вот это чикен пармежана, это Стивена любимое блюдо. Итальянское. Ви нам его в Польше готовил. Вже рассказывала. Я сестрой жила с племянницами. И он всем... І дівчинка одна теж з України, ми всі в одній хаті жили. Він приготував всім нам вот фігню. Обосрав всю кухню і начала ратить. Он не на нього орати. Но що були такі... еле знайомі. Я вийшла з кухні, як санки начала жаловаться. Всю кухню. Я заткнись, сама буду А Він прежде чем приготувати... Курица пармежана в Польше. И кастрюлю купил, и сковородку купил. <laughs> Может, было на съемной хате. Только заехала, там пару месяцев пожилые. Два месяца, по-моему. Там были такие, ну, кастрюли, все. Но она была такое старая, заезженное. Ну, хозяевская посуда. Мы снимали эту хату. Пошли состивый на магазин в Кауфленд. Карифур. Не, в Кауфленд там купили сковородку и новую кастрюлю. Моя октанка до сих пор на ней пользуется. Скажи, okay right it. okay. okay. <laughs> оставлю, чтобы вы посмотрели, делали фотку. Такое пиво. Нора называется. Product of Italy. It's Italy. Product of Italy. Ah, product Italian pizza. Or nora. Onora называется, okay. Product of Italy. You wanna Excellent. try some limoncello Homemade lemoncello give you some later. Homemade okay. Yes. After you really? because at the end. When you're done, let me know. We got you. We got you. Yes. Got you. Wonderful. Стивен пожаловался официанту. Официант говорит, приходит и спрашивает, что ли вас устраивает. Стивен а говорит, нет, не устраивает. Мы тут живем говорит, полтора года уже. Два блока отсюда. И ни разу тут у вас не были. Вот это, говорит, моя жалоба. Официант говорит, что у них есть домашняя лимончела. Мы, наверное, это попробуем. Женщину делает счастливое мясо на гриле и бутылка пива. Что ему еще надо? Лена, такая идеальная жена. Ну и не бриллианты, ничего не надо покормили хорошо, кофе кинули и прекрасно. Таким <laughs> вот для хайтеров, девушки. Он даже не чует, что я кажу, что это для них. строчек. Девочки, пьяные базары. Помните, я один из... Может, кто-то помнит, кто-то не помнит. Мы были со Стивеном и его батьками на могиле у Рейгена. Я не могла поверить, что это реально, просто реальная могила. Люди приходят туда. Ну, просто там музей, при этой могиле музей. Я когда снимала, это было не только такое длинное видео, но, ну, короче, на было. Вот. И это было на холмах, извините, на очень красивых холмах в Калифорнии. А сейчас мне часто снится вот эта территория. Ну не потому, что там Рейган похоронен, а потому, что там офигенно красиво. Я еще когда глянула, Ты слышь на этом холме и смотришь там всю Калифорнию тебе видно. Поля, какие-то красивые горы, какие-то там виноградники, ну что-то там росте красивое. И ты как будто бы в раю. Я по почему-то Стивен говорю, ой, такое место красивое. А он говорит, да, хорошее место, чтобы тут типа отдыхать, ну, берти, ну, почивать здесь. Может потому оно мне снится <ган> так запомнилось, что там дуже. Ну там прямо от рай, от рай. Рейгана похоронили в раю. Я уже не найду, це видео не найду то это. ну дуже старая, так два назад. Вот. Можем там разом з рейганом поховають. Здесь красивые места. Валя вкусненько покушала. Философия растянула. Открылась философия. Побуродит тыкло. По-моему, ну, ты мужик цепляющий, баб. Сэнди, моя любви с вас, с вас так что. Ну, даст. Wonderful. Вау, спасибо. У красивые рюмочки. Салют. Oh. как водка. It's not like in store. А, вот почему итальянцы пьют ремонтчеллу в конце. Она... More она... Это домашнего... Он сказал... Но я верю домашнего изготовления лимончела. Это совсем другое, что мы купляем со Стивеном. Стивен с крови. Он вообще не алкогольный. Он вообще алкогольный воспринимает. Он ради меня может выпить трошки. Или для аппетита. У него всегда все остается. Он никогда не проявит инициативу. Я не хочу. Что, Стивен, ты you? Да, no, это fine. Fine, да? Mm -hmm. Верю, верю. Ой, так погрело. Warm. Стивен. I will drink today. Drunk. Она, помогает <решит> перевариванию. Он так согревает. Если так Это очень крепко. Это прям 40 градусов. Э, ну, что я могу сказать? Ну, что, смачно? Не, ну, я выпью. Смачно. Я не знаю, сколько нас стоит. Я, конечно, выпью, а я оставлю. Я не буду оставлять. Я сегодня буду пьяна. А мне с Денчиком гулять еще два часа. Мы собирались после ресторана ехать в Пабликс купиться, но, может быть, я не поеду в Пабликс. Yeah, the не Пабликс, по мне, не. Он нас завезет туда, а тут все две минутки. были в твоем счастливом месте. Там водка. It's the laser, but it's too strong. туда водичку добавить. And Steven, uh, I, это like this, uh, this glasses. Вот это, это очень красиво, да, эстетичная такая рюмочка. I wanted to get glasses like this from Amazon. For for limoncello. Да. Yeah. Yes, You are right, I don't like a lot of dish I, I know I know we полюбляємо вечером сісти перед телевізором, на не такую крепку, а вот эту магазинскую лимончеллу, ну, она тоже вкусно сладенькая. Мы себе наливаем по рюмачки, ну там уже грам 50, и с конфетками кушаем. Это так вкусно, это так расслабляет, потом поцелуешься, подивися кино, в общем, прикольно, ми так любим. И мы решили купить такие рюмачки. У нас була вдома спеціально для лимончели. Валядрин, валядран. Валя Я не можу, пить, но мені жалко. Стивен, как мульти? Спрашиваю, сколько стоит? Можна з собой забрать. It's, it's excellent. It's strong. It's strong, yes. It's strong. So it's digestive. It. And it's gonna help you with this coldness. You know, a little bit cold out there. Yes. A little warm for you. <laughs> it's, it's good, it's good. Yes. Where are you guys from, though? I am from Ukraine. Ukraine? Okay. And yes. you're from here. Hey, American. It's boring. Okay, okay. I'm boring, bro. Right? <laughs> I got you, I got you, I got you. It's because accent. I know, it's just different. But that's nice. <laughs> Он сказал, что у него акцент. Интересный акцент? Да. чуть что я... У тебя красивый акцент. А, кстати, между прочим, вы Наш акцент всем нравится. Наш акцент всем нравится скажи что его папа сказал что он готов слушать меня целый день с моим акцентом американцам нравится наш акцент о no oh, <laughs> с каждым глотком ты пьянеешь и не чувствуешь что градус сильный он oh. Анит шоу, это чек вам. вот если чек. 163 доллара. А, Стивен, ожидал, что будет eh, 200 долларов. I want how much this one? It's not on the bill. А, тут Это бесплатно? It's free? Complimentary, yeah. Это комплимент. Слышите, лимончелло бесплатно мой диш, вот этот самый дорогое мое блюдо. Вот это Стивена стоило. А нет, это пиво экспенсивное. Тарантино, а это апатайзер. Апатайзер стоил 22 доллара. Чикен промежу. У Стивена была самая дешевая еда. Стивена еда стоила 26 долларов, моя стоила 60 долларов. И вот это был аппетайзер 22 доллара. Итого вот такая сумма. Но лимончила было бесплатно. Это был комплимент от шефа. Стивен. Thank you very much, my love. You're welcome, my love. Стивен официант говорит, что это хорошо для погоды. У нас снег. Вин летит, но почему-то не оседает. Снег летит, летит, куда-то его это, Куда-то его удувает. Типа хорошая штука для холодной погоды согреться. Надо выпить. Надо узнать, как его сделать самой дома. Can make it? Oh yeah, yeah. Yeah, you can make it at home. Yeah. And buy please these glasses? Yes, I will. And with um, chocolate. Perfect. perfect. Yes. it's just complimentary? Of course. Okay, because it bill. Это точно, это комплимент от шефа. Он переживает, что в чеке нету. Он говорит, да, конечно, это для вас. Короче, хорошо посетили. Thank you. Thank, you. Thank, you Thank you. Ой, не туда. Капец. <laughs> О, <laughs> oh, це холодрига. Oh. Так. А, тут не видно, как он называется. Ну ладно.